одни риски, у токаря другие риски, у шахтера еще высокие риски и каждый работодатель делает отчисления. У нас для этого существует 67 классов риска. Вот, и согласно этим, все предприятия разбиты на эти классы. Что не день они рискуют собой. Многомиллионная армия работников заводов, комбинатов и фабрик всегда должна быть на чеку. Во избежание несчастных случаев и производственных травм им приходится очень точно соблюдать жизненно важные правила. Учиться, учиться и еще раз учиться. Эту известную фразу известного автора рабочие промпредприятий могут запросто применить к себе. Хоть уже вышли из школьного возраста, все равно периодически садятся за парты в специально оборудованных кабинетах охраны труда. Они есть на каждом заводе. Здесь сотрудники снова и снова проходят инструктаж, ведь жизнь и здоровье не те вещи, которыми нужно рисковать. Дело в том, что первичный инструктаж проводится для вновь принятых работников, которые еще не были на предприятии и не знают тех опасностей, которые их подстерегают на предприятии, на рабочих местах. Поэтому это очень серьезный вопрос, и этому уделяется особое внимание при первичном инструктаже. Ну а далее каждые три месяца работникам повтор... проводится повторный инструктаж, которые закрепляют постоянно, напоминают о тех опасностях, которые есть на рабочих местах, и каждый квартал, каждые три месяца они это все повторяют. Как результат, отмечают на Запорожском автозаводе, тенденция к снижению несчастных случаев на производстве, правила которые помогают избежать травм или других неприятностей, в большинстве схожи, но есть и нюансы, так как предприятия ведут разную деятельность и делятся по разным степеням риска. Согласно постановлению Кабинета министров определены критерии, по которым у меня определяется степень риска. Всего их на сегодняшний день три. Высокий, средний и незначительный. Определяются они видами работ, которые выполняет предприятие. Ну, что сюда относится? Назовем их наиболее такие серьезные, да? потому что там перечень большой. Это горные работы, горно-разведочные работы, добыча полезных ископаемых, металлургическое производство, ну, часть там, не все работы, литейное производство ну а также э, работы, связанные с веществами первого-второго класса. Ну, это особо ядовитые, особо вредные вещества. Также существуют объекты повышенной опасности и предприятия, где эти самые объекты размещаются. И они также бывают трех классов. Чем выше класс, тем, скажем так, серьезнее этот объект. Зао считается объектом второго класса. Дальше титаномагниевый завод. Он тоже имеет э, объекты определенные и относятся к объекту первого класса. Э, все э, заправки, так называемые, как бензиновые, так особенно газовые. Все они, э, как правило, являются объектами повышенной опасности. У предприятия как Сахим класс опасности номер один. Чтобы его работники возвращались домой целыми и невредимыми. Местная служба охраны труда даже фильм сняла, где доступно рассказывают, как нужно и не нужно вести себя на территории предприятия. В производстве помимо движущихся механизмов в цехах, высокой температуры, шума, вибраций и пыли хватает опасности в виде самых ядовитых элементов таблицы Менделеева, неосторожное обращение с которыми может закончиться очень плачевно. Слесарь-ремонтник Егор Кричков на каксохиме уже пять лет продолжает династию. Профессии гордится, ведь без него и таких же слесарей все оборудование станет хотя, казалось бы, из строя вышла маленькая деталь. В своей непосредственной работе с химическими веществами практически не сталкивается, но и без них опасностей достаточно. Впрочем, заступать на смену молодому рабочему не страшно. Говорит, главное – инструкцию выполнять. Служба безопасности и охраны труда постоянно контролирует наш производственный процесс поэтому мы себя чувствуем абсолютно защищенными на предприятии у нас есть такая система АБВР, которая предполагает пять шагов. Это самое основное, с чего начинается вообще работа. То есть как бы такие как пять шагов. То есть мы осматриваем место, смотрим вообще все ли там допустим заземлено ли оборудование, то есть закрыто ли кожухами все там части, которые должны быть закрыты. То есть ну и вообще в каком состоянии находится оборудование. То есть перед тем как приступить вообще к работе хватает на предприятии и работ повышенной опасности. А требования к тем, кто их выполняет, еще выше. Такой работник должен точно быть профессионалом и на зубок знать, как себя защитить. Это работа, которая выполняется в условиях воздействия вредного или опасного фактора, а также использование средств труда или технологических процессов, которые относятся к более высокой степени риска, которые могут, опять же, привести к аварии. Как себя защитить? Ну, первое требование, которое предоставляется, это э, пройти медосмотр. То есть не иметь противопоказаний. То есть состояние здоровья человека должно позволять выполнять ему определенную работу без вреда для самого этого человека. Второе, но не менее важное, все то же обучение работника. Тут к заводской службе охраны труда подключаются и инспекторы Госгорпромнадзора, проверяющие знания нормативов и инструкций, и специалисты фонда соцстрахования от несчастных случаев на производстве и профзаболеваний. Страховые эксперты оказывают помощь руководителям предприятий при составлении документации, необходимой для работы служб охраны труда, которым в свою очередь помогают в обучении, проверке знаний работников, организовывают встречи и круглые столы. Обсуждается насущные проблемы, которые возникают в результате деятельности предприятий, которые э, анализируются по отчетам годовым, полугодовым, месячным и объединяются в один э, комплект вопросов, которые необходимо улучшить э, значит, на конкретных предприятиях. Мы э, организовываем встречи, если это машиностроение, значит предприятия, представители машиностроительных э, предприятий металлургических там, или сельских, сельского хозяйства. И это, я как говорил, уже выше дало результаты в том, что травматизм резко в последнее время снизился. А соответственно снизились и размеры необходимых выплат, которые грузом лежат на фонде социального страхования. И вообще профилактика, это согласно закону о социальном страховании, вопросы проведения профилактических вопросов стоят на первом месте на э, первой статье закона о социальном страховании. Но даже при такой профилактике от статистики никуда не деться. Украина все так же в первых рядах по производственному травматизму. Те же неумолимые цифры свидетельствуют, что 70% несчастных случаев происходит по организационным причинам, куда входит и обучение работников вопросам охраны труда. А о том, что такое сам несчастный случай, написано в украинском трудовом законодательстве. Несчастный случай, ограниченное во времени события или внезапное воздействие на работника опасного производственного фактора или среды, которые возникли в процессе выполнения им трудовых обязанностей, вследствие которых причинен ущерб или наступила смерть. Статья 14 Закона Украины об общеобязательном государственном социальном страховании от несчастного случая на производстве и промзаболевания, которые повлекли утрату трудоспособности. Если сухая юридическая трактовка воплощается в жизнь, на помощь работнику приходит фонд социального страхования. Задачи фонда прописаны четко в законе. Это первое возмещение утраченной заработной платы, это реабилитация, восстановление здоровья наемного работника, пострадавшего на производстве и профилактика травматизма и профзаболеваний. В случае, если с работником произошел несчастный случай, профсоюзный комитет предприятия совместно с комиссией ходатайствует или ведет постоянный контроль по данному вопросу перед фондом, следит за своевременным своевременной выплатой больничных листов, предоставлением медикаментов застрахованному лицу. Главное, говорят, в фонде не молчать и сразу же заявлять о своих правах на компенсацию. Даже когда работник сам нарушил правила охраны труда. Финансовое возмещение он хоть и меньшее, но все равно получит, если, конечно, не травмировался специально ради денег. Для этого, объясняют сотрудники фонда, каждый случай они внимательно расследуют. С того самого момента, как только к ним приходит экстренное сообщение из медучреждений о пациенте, поступившем с производственной травмой. Во-первых, проверяют, где он работает. Если человек действительно работает. По трудовому мы проверяем, насколько идет встречно. Наша служба есть страховых экспертов, они выходят на предприятие, они знают это предприятие, имеют полную информацию о том, чем оно занимается, как оно занимается, насколько подготовлены люди, это все располагает. И дальше оформляется, создается, издается приказ по предприятию, создается комиссия по расследованию несчастного случая, расследует, составляет акты. А человек в это время, он находится на лечении, он проходит лечение, и когда оформили акты, то затраты на лекарства на э, обслуживание, все это идет уже не из кармана не работодателя, не из кармана наемного работника, а это идет за счет средств, которые работодатель перечислил с фонда социального страхования лечебным учреждением. Из ничего ничего не бывает, это должен быть источник. И источником является наш труд. И когда я ту, э, выполняю работу, то я э, с, получаю заработную плату и рассчитываюсь и закладываюсь Вкладываю в государство вот те необходимые средства, чтобы потом обеспечить свое э, пенсионное содержание, потом, чтобы обеспечить свою временную нетрудоспособность. А когда толкают, что ты действительно, вот давай мы будем в наличке рассчитываться, то это обман, он быстро проявится. Он проявится буквально в течение полугода, и сразу, когда и больничный, и когда отпуск, и когда другие какие-то потребности, то источников для этого не будет. Консультации по этим и другим вопросам, советы и помощь в решении проблем, говорят специалисты фонда, можно получить в любом из десяти его отделений, которые действуют по всей запорожской области. Ведь работают они ради того, чтобы не упустить то, что действительно жизненно важно.